сильно гудит в коробке, если слышно. Сейчас разберем. Я думаю, что подшипники 212 на ходоуменьшитель. Ну, сейчас мы разберем и скажем вам, какая проблема. Сейчас будем заходить в ремонт. Все? Папа відремонтує і візьме тебе покатає. Тут сиди. Сиди тут. Добрый день вам. Вот мы заводили трактор, показывали, какой дефект был, и я вам сказал, что в промежутке. Вот так и есть. Полетели подшипники в промежутке. 212. Здесь поставили конический, если вы видите. Роликовый, да. Кто не знает, да. А сейчас будем ставить шариковый назад, как положено. И вот такая проблема. Короче, то, что я думал, то и есть. Вот подшипник здесь. Вот роликовый, вот смотрите. Он разлетелся, вот стоят. Ну, знаете, здесь шариковый должны быть. Роликовый хорошо ставить, но смотрите, чтобы эта шесть, когда ставите, вот здесь она болты трет. Когда трет болты, оборвет здесь болты. Так что если ставите такой конический подшипник, подставляете отсюда шайбу, или когда он новый, конечно, шесть не идет сильно туда, и она не трет здесь болты. А потому что подшипник дает выработку, шесть не уходит туда. Если подгонять как надо, поставить здесь шайбу между ними, подогнать, чтобы она брала здесь ровно. И тогда здесь кольцо стопано и другой сзади. Вот так можно делать. Эти подшипники долго держат. Человек сказал, что 8 лет, как он делал коробку, вот сейчас разлетели. Он позвонил мне, сказал, что за проблема. Я ему сразу объяснил, это не промежутка, а это в коробке, эти подшипники. Ну все, пока, до свидания, до встречи. Пока. Пока, да.